Субтитры и DimaTorzok Той год, 26 апреля, 1 час, 23 минуты. На Чернобыльской атомной электростанции случается крупнейшая техногенная катастрофа в мире. Вследствие взрыва ядерного реактора в среду попало до ядерного топлива. Выброс радиоактивного элемента в 237 тем, был равен взрыв нескольких десятков атомных бомб, сброшенных на японский город Хиросиму. Радиоактивное загрязнение произошло не только на территории Украины. Повышенный уровень радиации был зарегистрирован в Беларуси, в России, Швеции, Норвегии, Великобритании, Германии и других странах, куда в первые дни после аварии ветер разносил облака радиоактивных веществ. Станции, в Чернобыльской атомной электростанции в радиусе 30 километров была создана зона отчуждения. Там не жрут, Там запрещено выращивать сельскохозяйственной культуры. Собирать ягоды. Давить рыбу. И ради славы, ради судьбы, Ежедневный бой, солдаты, матери, Я сейчас прыгнула на спину с тобой, простые долги. необходимо использовать средства индивидуальной защиты, специальную одежду. Избавить организм от хронических паразитических влияний поможет продукты питания пищевые товары. Активное действие оказывают фармацевтические растительные препараты. Рекомендуют заниматься витамины. Не лишними для защиты от радиации станут дополнительные гигиенические процедуры. Ну и конечно же, нужно заниматься спортом и вести здоровый образ жизни. Походка, твое лето позитивно мысль, и для всех прекрасная находка, ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимость, да? что мы долго, красиво и здорово жить, и должен первым делом себя изменить, одолеть а все не лет, привычки, длинаешься сердцам отмычку. Знаешь это это так не сложно, стоит только заходить, и все возможно. Stop with the... Start.